Хоть он с Америки или с Африки. У него аккредитации журналиста правда. нету. А, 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 а ты что да, не может говорить правду, получается, или как? Да, ну может, а как я валю, валидирую, что это правда? Если, если журналисты обманывают, а, а это вообще не журналист, а просто вообще непонятно кто. Какой-то человек... Э, э, Джефф Урисат это экономист. Ну. Но. Я что Делал сказал. Так, да, Он да, не да, журналист. Да, Экономист не да, может да. вести правильно журналистику. Вы знаете вообще основы журналистики? Рассказать вам нет. немножко. Да. Я вам расскажу. Нет, нет. Давайте, а то вы навалили, да. а я вам ничего даже не сказал. Квалифицированный да. супер журналист считается такой журналист, который спрашивает одно мнение у одной стороны, второе мнение у другой стороны. И еще самый профессионализм пиковый, это третью или четвертую сторону, то есть собирать минимум 4-5 мнений, потом садиться у себя в комнате и собрав вот эти все мнения, выдает какую-то уже валидированную информацию из того, что он собрал. Потому что если, допустим, я поссорился с женой и буду, допустим, вам жаловаться, я расскажу, какая у меня жена коза. Вот. если жена будет своими подругам про меня рассказывать про этот конфликт, она расскажет это все со своей позиции, правильно? Вот. правильно? А еще сосед, который сидел за столиком, допустим, рядом и все видел, у него будет третья позиция, а за другим столиком четвертая. И вот журналист, пока не опросит все мнения, все стороны, он э, профессиональный журналист, он не имеет права и не может морально даже морального даже права не имеет выдавать какую-то информацию. К сожалению, у нас mm -hmm. в наше время сейчас очень много купленных журналистов, заангажированных, но, в принципе, mm -hmm. работает это вот так. А какой-то там педофил, короче, который не имеет аккредитации в журналистике, не имеет права вообще, как бы, делать там... Он, он не журналист. Я что я говорю, что он не журналист. То есть, для меня он никто. Он может валить, э, как это обычно делается. 80% говорится правды, 20% неправды. И человек, услышав какие-то правдивые факты, начинает автоматически верить в неправду. Это Слушайте, тоже... Слушайте, ну вопросы. просто... Да. Слушайте, просто вот я честно смотрел многих российских политиков, украинских, американских, британских. И... По сути, только вот этот вот педофилка, ну пусть он там, я не знаю, я не вдавался, угу. только, понимаете, Но, только он. Девочек он... любят от 12 до 14, его за это судили. Ну, факт в том, что он, понимаете, говорит факт, события как-то разворачиваются на земле. Только вот я вообще в шоке был. Ну посмотрите, вот если будет время, посмотрите, как он выступил. Я вообще охренел. Ни одного человека в его смотреть, ну серьезно. А вы можете своими словами сказать, что вам там именно понравилось? Ну, я же говорю, то, что он у нас на в России, говорят, там украинский народ, там плохой там запад на Украине говорят, что Россия напала, а тот говорит, вот, вот это вот так, и стало вот так. Понимаете? И это было на земле. Вот что мне нравится. А не так, что там Украина, Россия, там не разберешь, кто что сделал, для каких целей. А он прям говорит фактами, понимаете? И он доказывает это, а я не что, так я... вот. Давайте, например, вот какой-то один факт. Ну, давайте, то, что, то, что он говорил. То, mm -hmm. что э, страны Запада э, хотели уничтожить Советский Союз. Страны Запада хотели уничтожить Советский Союз. Да. Ну, да, было такое, я даже не отрицаю. Правильно, ну вы же наверняка, вы же старшиня, вы же знаете э, Бжезинский, Клинтон, вы же, наверное, по-любому знаете, да. помните Орда А, Пау... а Орда вы Пауэр можете Пауэр копнуть чуть-чуть дальше, там на несколько десятков лет, и найти почему? А? Э, ну, на 10 лет назад отмотать еще от того, как страны Запада начали хотеть развалить Советский Союз и узнать причину, почему они это хотели. А, да, могу назвать. Это, кажется, да. знаете, кто сказал. Сейчас я даже вам э, скажу сейчас. Это был а лорд Пауэрстон, кажется, британский. Ему было завидно, что у Советского Союза много добычи. То, что народ большой, сильный, из-за этого они хотели уничтожить. Но когда рассыпался. А, кстати, кстати, вот даже посмотрите: не Потому что Советский Союз напал на Афганистан. На Сделал вторжение, нет? Ага. Это вот то же самое, как и говорите, да, типа, как там э, Россия вмешалась в Грузию, получается, насколько да. я помню, как И а, в Грузию, то есть... и в Приднестровье, и в Литву, ага. и в Латвию, и в а? этот, в Узбекистан. А, не а вот не получилось. подскажите, хорошо, я, я, я вас понял, а не а, а вот, вот Россия вмешалась, то есть получается на Украину нельзя с автоматом идти, а Грузии можно было Абхазию уничтожать, получается это правильно, а? да? Грузию, Абхазию? Абхазия, Абхазия а призн... ну признанная республика? Ну, из-за чего Россия вмешалась-то? Просто Россия так... работает по одному и тому же сценарию, делает Нападение, вторжение. Это называется гибридная война. Слышали такое? Почитайте определение. Вот. Mm -hmm. Находят mm -hmm. каких-то однодумцев, а, а в большинстве uh -huh. своем закидает своих агентов. Вот. Максимально делают пропаганду через средства массовой информации. Слава Богу, сейчас это вообще очень легко в эпоху интернета. Вот. Угу. Ну, в принципе, все как по книжке Гитлера. Гитлер там листовки скидал раньше с самолета. Вот, потому что угу. не было другой связи. Вот. Сейчас это все уже в интернете. Вот. А -а -а. И все. И потом начинаются вот эти заварушки, да мы отдельные, да мы отделились. Вот то же самое там Приднестровье. Да, вот блин, мы независимые. Угу. А посмотрите вот э, все вот эти вот э, захваченные кусочки каждой страны, как они сейчас живут. То есть им обещали, mm -hmm. вот даже в Донецке я недавно смотрел, когда этот, черт забыл, как его фамилия, с мос, с москвич, который стал резко мэром, или не мэром, а кто он там, правителем ДНР. Вот, как он обещал, говорит, да, ребят, а, Царев ему еще там что-то подгакивал, наш депутат народный. Типа, да, mm -hmm. люди, голосуйте за Донбасс, блин, у вас производительность добыча угля будет в 12 раз больше. Mm -hmm. Даже не в 10, а в 12 раз больше, чтобы лучше верили. Там будет там mm -hmm. все, будет то. И первое, что начали делать, это резать все шахты и заводы на металлолом и вывозить, короче, оборудование. То есть они уже тогда знали, что будет скоро война, короче, и начали уничтожать. И люди, весь Донбасс был... Металлургическим городом, там очень много металлургических заводов, и уголь добывали шахтеры, и те и другие, это ну, почти 70% мужского населения работали в этих двух сферах, остались без работ, короче, без зарплат, без работ, там, без ничего. Ну и сейчас посмотрите, mm. нашел Донецкая область, э, которая под оккупацией похоже. Там люди видят электричку на фотографии, они кипятком писают, особенно молодежь, потому что они не, не видели ничего лучшего в жизни, чем ржавая электричка. Вот, а раньше был один из лучших, лу, лу, один из лучших городов Европы. И mm. по инфраструктуре. А не да, да. Ага. Подскажи, а вот я, я, я вот. Я выслушал, вот Вы смотрите, у меня у бабушки и у моей тетки э, беженцы из Донецка купили квартиры. Не подскажете? А и вот они нам говорят, что да, Пив там начал, ну вот эту суббондушку. Получается, они нас тоже обманывают. Или как, для чего они это делают? Я просто мне вот, интересно, для чего они это делают. Смотрите, есть пропаганда, с, той, с, той, с которой я начал. То есть, когда прилетает бабушка дедушка но ну я вам даю тысячу процентов из 100 даже в 10 десять раз больше вероятность они вообще не разбираются в военном деле откуда прилетает и что прилетает вот и это как курчане говорили украинская армия курскую область закидывала кабом да нету в украине кабов тем более которые летают на такую дальность и кабы через курскую область российскими самолетами переправлялись в прифронтовую зону. Ну, просто были несанкционированы сходы снарядов. Mm. Вот. Mm. И, и даже а есть человек... свидетельство русских летчиков, что да, такое случается. И здесь один из десяти кабов, он, ну, с, с, несанкционированный срыв, короче, идет. Вот. Но телевизор это вот, ну, ну, допустим, произошел такой несчастный случай, да, вот с самолета упал этот каб бомбанул где-то там неважно там в Белгородской области россияне что вот, вот что вы ожидаете от российского телевидения или блогеров что они выйдут скажут что э, российская техника невдалая, летчик блин дебил техник который крепил там э, плохой и, и все вот так у нас произошло нет им же проще сказать что э, украина кинула правильно ну логически подумать не, не, я не знаю, я вот у вас спрашиваю, просто да, Я вас просто, не... вот, просто мнение со стороны, я выдуманным вам случае сказал, как бы, ну, что что будет mm -hmm. легче, сказать, что Украина КАП запустила, или пытаться отбелить невдалое руководство и невдалое вооружение, как бы? Блин, вы знаете, у меня значит это соседка, она короче, знаете, откуда. Донецк, Донецк, Макеевка, это Луганская или Донецкая, не помню. Макеевка Луган. несколько на Донецкой, есть одна Макеевка в Луганской области, есть одна Макеевка в Донецкой области. Вы про а, город Донецк. или про ПГТ? Вот, у меня там бабушка живет, вот я так и знал, что они обманывают нас, блин. Сюда приезжают, получается. Смотрите, Вон у меня в Макеевке это. буквально сосед этажом ниже э, с Макеевки, он говорил э, в Макеевке до 2014 -го года открыли э, классный супермаркет Амсторг, или я могу ошибаться, или Амстор, или Амсторг. Такого гипермаркета вот в радиусе 30 километров mm -hmm. вообще никто никогда не видел. И туда просто даже люди ходили просто погулять, потому что это было ну, сельской магазин, и тут такой мегамаркет, короче, здоровый. И все было классно. Первое, что сделали российские войска, которые зашли в 2014 году, это mm -hmm. э, разграбили весь товар. А второе, что они сделали, на, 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 не, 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 не то чтобы запустить его там заново, там, пускай с российскими продуктами. Они его просто порезали на металлолом и сдали, все поворовали, конечно. Все оборудование, mm -hmm. все, все конструкции, Ну, как бы. Ну, в, ну тупо варвары ну даже если вы уже оккупировали, ну блин, запустите, что оно, оно уже работает, его даже строить не надо, оно работает, оно целое, оно не, ну, не поврежденное. Нет, надо все своровать, все поломать, короче, все, короче, уничтожить. Да. Я понял. Вот это хорошо. вы, вы так хорошо меня вот А не, рассказывайте, вот эти вот. Политики. Ну это как раз насчет а, Макеевки, то что вы говорили. Ага, не, я понял, понял. А зачем мне подскажете, Вот э, всякие э, ну, допустим, вот недавно я, пусть этот голубой, да, Джеффри Сакс, он педофил, э, там или кто там говорю, еще, руках, а да, вот да. Ну, что он там, типа, такого фахового на направления. Любят, маленьких вот. девочек, да. Да, а вот э, забыл, одну сейчас скажу, как ее, Сара. Германии политика, она говорит, э, опять же, вся война из-за НАТО. Я не могу понять, зачем они э, обманывают то вроде России напала, то э, страны Запада виноваты. Вот, а зачем они обманывают своих людей? Типа, она говорит, я сейчас скажу, она как сказала, Россия. Э, Россия Во-первых, не... я не знаю, какую Сару вы имеете в виду. Если бы вы еще точно назвали, я бы еще мог как-то валидировать. А второе, Сейчас. а второе ну, блин, вы едете в троллейбусе, ну, там 100 человек, там, ну, не, вы можете разных мнений. Ну, я же не знаю, почему именно вот эта Сара почему-то так говорит. Ну, ее право она, 자, она знаете кто она в этом в партии главной Германии забыл Сара Каденбинг как-то вот так ее вот а она говорит что э, в партии Германии очень много вся... тоже пророссийских. а в, в партии в парламенте Германии тоже очень много пророссийских. Угу. То есть, короче, грубо говоря, а, все, кто вот Фицу, да, взять Орбана, они, ну, короче, все, кто говорят, что вот, притяжение НАТО на Восток, это ну обман, ничего страшного, ну, войны бы не должно было это быть не обман, Раз, если... смотря в каком ракурсе говорится. Ну, с той целью, вот как мне россияне некоторые говорят, что э, почему мы напали на Украину, потому что Украина хотела вступить в НАТО, ну и что, ну, ну хотела, это право Украины. Ну, во-первых, НАТО это оборонительный блок, мне вообще непонятно, с чего тут бояться. То есть в доктрине НАТО написано, что НАТО никогда ни на кого не нападает, как бы и mm -hmm. она не будет Это поддерживать. Это да, на... ну, то есть ничего такого противозаконного Это Оборонительный союз, то есть там в статьях НАТО прописано четко оборонительный союз. То есть э, ага. если, допустим, Украина вступила в НАТО и Украина на кого-то нападает, ни одна страна НАТО Украину поддерживать не будет. Потому что Украина mm -hmm. напала. Если на Украину напали, тогда включается уже оборонительный комплекс. Ну, все страны подключаются. Это изначально, mm -hmm. как бы. Это Союз, созданный, не, не военный союз, там для нападения, там или. Это союз для обороны, в первую очередь. Для... Вы, вы, кстати, правильно так... говорите, как раз про Югославию помните. Что... Это же, ну правда, это. Э, ну, э, Британия, потом США, Франция, просто, ну, как бы, они оборонительный альянс, они, э, кто там э, в Югославии, сербы и албанцы, да, между собой? Или, кажется, да, да, не помните? Все, Сербия и Албания, да. Сербия и албанцы. И вот э, оборонительный альянс э, э, принял решение, США, Франция, еще кто-то там, несколько стран, просто подняли в воздух самолеты и раздули Югославию. Вот. И получается, никто не бандит. Это получается, вот один бандит Путин, ну, он там напал. То есть получается, если бы Россия, Казахстан и Беларусь подняли самолеты и разнесли бы Украину, то есть это не преступление, ну так, это они вот втроем решили, а остальные не должны. Это просто вот ДКБ получается, правильно? Вы, вы вводите в Югославию, я не понимаю вообще тут при чем тут Югославия. Ну, вот, но, но вы знаете вы там причины конфликта? А. И вообще, э, что там было? Вы да. убежали или так? верхи нахватали. Ну, Вы... разница. Тут э, дело-то не в том. Тут э, дело в том, что ну, подняли самолеты. И... Дело не в том, конечно. Ну, албанцы не поделили усердной там, что территорию тоже или что-то такое. И как раз вот, кстати, американцы тоже, ну, как что -то с Украиной. Кто-то на кого-то там напал, кто-то у кого-то кусок территории отжал. Ну, что-то там такое, короче.